только начало. Дикие племена вели жестокие войны за свои территории. Они называли себя хунну. Дикий народ. Кочевники. Данай, ты уверен, что это твой брат? На кого смотришь, брат мой? Завтра она сгорит на огне. И что скажет твой брат? Он мне не брат. Может, вы все за моей спиной? Так говорите. Пошли все вон. Они видели только месть. Это в нашей природе. Каждый всегда хочет быть главным. Они здесь были. За ними! Так далеко люди не заходили. Большие равнины, покрытые травой. За ними отправили лучших из следопытов. Данай! Наши всадники все мертвы. И как мне поступить? Меня зовут Хора. Я тебя знаю, дочь своего отца. Закон степи для всех един. И это относится особенно к тебе. Таких камней нет в землях Кайрахмани. Они несут знания земли. Утверждаю. Мы клянемся кровью. Жизнь за жизнь. Ты примешь смерть мечом! Видишь, это война. Месть. Это только начало.